Прощайся. Иди тоже, Диана, пообнимайся. Иди. Что прыгаешь, иди в нахуй. Ох, как коник, какой красавец коник, да. Thank you.
черненький. Летит конем, як ворон черненький. Белым конем полки роєте. Сивым конем зала раздаєте. Чорним конем зелі хата стану. А знаю все на рушничку стану. Дурак везде, а? За это я должен злиться! Курва! Без этого, а? Порядок, говорит, с курвом! Покуль я злиться, ведь он так само может убить вас! Потому что хлопец у скорого вина! Такий! Бабка! Пряник! Пряник! Так само может убить вас! И вам треба обороняться! Ваш старт? Обороняться! Вам треба ставить блоки, коли, наприклад, він вас рубить! А вот это я умею! Вам треба ставить блоки, коли, наприклад, він вас колить! Так само я можу спробувати просто отсечь вам голову! Не треба ухиляться від удару і наносить своє! Не пробив! За это я вже за ще больше! Прокашлялся! И коли он робит вот так, это означает, что он будет рубить вверх! О, хлопец мужный, но не надто разумный. И тому в наступный раз, когда он будет вас рубить сверху, вы добавляете выигрыш, что отбиваете. Але на сам реч это подман. Нас заправды пропускаете шайбу, вырубаете в ноги. Але самые жесткие, самые кринжатые из вас, кто хочет море, криви, кишок, слез и соплей, может поступить иначе. Монетку кинем, зашевелится. Есть монетка. Сейчас кинем монетку. Да. Ha ha ha!
тещи купим? Купим тещи любимый. Это палочка-читалочка. Читалочка. О, Светка, мне этот бочонок нужен. Для вина. Диана! Ну-ка, помаши. Будешь стрелять. Давай, не жалей никого. Всех отстрели. Отстрелять. Так, не отвлекайся, давай. Как стрелять? Не знаешь, как стрелять? Доча, да ты Робин Гуд просто! Давай! Ты как классно! Молодец! И нехай ваша хата ніколи не ведає ни врача, ни адвоката, и доброго вам здоровечка на долгие годы с вас ли... 2, 3, 4! Ну давай, ниндзя! По ожиданию нашей наступной песни! Опа, давай! Дочь пострелили! Сапог где, чтобы раздувать? Сапог на ногах. Сапог на ногах. А чем вы раздуете? Так просто? Шоповала есть, ткацкий станочек, ось там девчина уже зябь, я чекаю на вас. Масленица, а шашлычница. Здравствуйте,